Здравствуйте, это итоговый выпуск программы «Вести Темано-Сосногорск». Меня зовут Александр Домбурович, и сегодня о том, что нам показалось наиболее важным на уходящей неделе. Главная тема выпуска. Масленицу сожгли, зиму проводили. Напоследок она вывалила половину месячной нормы снега за 3 дня. Становится положительная среднесуточная температура, даже около нуля. Это уже весна или временное потепление? Долгосрочный прогноз метеорологов. Решено ликвидировать. Сегодня происходит определенное реформирование органов местного самоуправления. Не с первой попытки и после жарких споров депутаты все же ликвидируют администрацию города, фактически уже оставшуюся без полномочий. Партия сказала: в случае незаключения соглашения будем вынуждены обратиться к прокуратуре Республики Коми. Депутаты-единороссы отчитались о 2-летнем периоде работы. Что удалось решить и что с мертвой точки не двигается до сих пор? Я выбираю жизнь. Это и не взрослые, и не дети. Это промежуточный этап, то есть не сформировавшаяся психика, неустойчивая. В Коми начата масштабная борьба с группами смерти. Можно ли уберечь ребенка, лишь повесив замок на социальные сети? Неделя выдалась горячей на политические события, но вначале не об этом, а о погоде. Она удивила не меньше. Слово «аномалия» стало почти что нормой. В конце зимы за 3 дня на нас свалилась половина месячной нормы осадков. Аномалия. Начало марта. Средняя температура в эти дни -10, однако у нас +2. Опять аномалия. По крайней мере, так говорят метеорологи. Каким специалисты предсказывают март? Послушаем прямо сейчас. 5-6 уже перейдет к отрицательным значениям. Вот этот период закончился аномально, и на дорогах будет скользко, надо готовиться, гололедица. Месячная сумма осадков на большей части территории предполагается больше средних многолетних значений. А вот средняя месячная температура воздуха ожидается выше климатической нормы на 2-5 градусов. Предполагается, что в течение значительного периода марта с юго-западными потоками будет поступать теплый и влажный воздух с Атлантики. Ожидается преобладание теплой погоды с частыми осадками смешанного вида. Велика вероятность, что такие погодные условия обусловят раннее развитие весенних процессов, хотя на реках республики все-таки в течение месяца сохранится ледостав. В течение месяца преобладающие дневные температуры будут находиться в пределах от -1 до +4. Преобладающие ночные температуры прогнозируются от -2 до -7, однако в отдельные ночи, каждая из 3 декад, будут прохладнее. Синоптики предполагают, что оттепели будут частые, повышение температуры до 0 и выше. А в отдельные дни 2 и 3 декад месяца уже прогрев может достигать 5 градусов. Периоды похолодания с похолоданием будут непродолжительными и на более вероятно во 2-й пятидневке месяца, 4-й и в последней. И все бы ничего, но небольшой плюс, который установился в эти дни, принес много минусов. В Сыктывкаре только за 1 день оттепели пострадали 9 человек, в том числе дети. Чтобы не допустить инцидентов и еще раз обговорить порядок действий всех служб, в Сосногорске экстренно собралась комиссия по чрезвычайным ситуациям. Каждый год из-за падения сосулек и наледи в стране страдают более 100 человек. Многие из них на всю жизнь остаются инвалидами. Основная задача – не допустить беды. Поэтому повышенное внимание к объектам социальной сферы. Прежде всего, к образовательным учреждениям. Снегопады в конце февраля у нас повторно легли на крыши. И на сегодняшний день все силы брошены у нас на очистку этих всех крыш и зданий. Мы, кстати, постоянно проводим контроль, проезжаем на предмет сосулек, когда были холодные времена. Сейчас мы на предмет схода снега. Те места, где у нас действительно сход возможен, огорожены. Сегодня ведутся работы. И мы ежедневно проезжаем, сейчас, начиная с 1 марта, все образовательные организации по городу. Персональная ответственность за уборку снега лежит на руководителях учреждений. Управление и отделы администрации района их работу контролируют. Очисткой кровель от снега занимаются не только в весенний период, но и в течение зимы. Для этого составлен график. В особые периоды, как, например, сейчас, когда погода бьет температурные рекорды, работа ведется в усиленном режиме.
Очистка одной кровли стоит в зависимости от размеров здания от 25 тысяч рублей, а только образовательных учреждений в районе больше 40. Но дело даже не в деньгах. Объективно не хватает лицензированных специалистов. Только такие сотрудники могут чистить скатные крыши. Необученных сотрудников на уборку не пошлешь, небезопасно, да и кровлю не умеючи можно серьезно повредить. Главврач ЦРБ предлагает выход. На базе спасательного, как он там, не отряд, подразделение ГОЧС, создать такую бригаду, которая участвовала бы в этом профессионально. То есть ее надо пролицензировать, ее надо подготовить, и это будет затраты муниципального учреждения только на одну бригаду. Но это лишь предложение на будущее, а действовать надо сейчас. К работам привлекают фирмы из соседних районов, где можно справляются своими силами. Не меньше опасность сейчас возле жилых домов. Управляющие компании отчитались, повесили сигнальные ленты, по графику чистят кровли. Кое-где, правда, режим приходится перестраивать, если от жителей поступают сигналы о буквально нависшей над ними опасности. В зоне особого внимания дома с новыми скатными металлическими кровлями. На них снег словно с горки съезжает вниз. Не забыты и дома, где нет управляющих компаний. Организована очистка кровель домов, оставшихся без управления. То есть те дома, которые не управляются управляющими компаниями, но где точно так же необходимо производить очистку кровель, так как там есть угроза схода снежного вот этого покрова. В управлении ЖКХ намерены осмотреть весь жилфонд. Для этого уже разработан специальный график. По словам Татьяны Назаренко, много вопросов возникает, почему сбитый с кровель снег не вывозят, а только сдвигают, обеспечивая возможность подъезда транспорта. Ответ прост. Эти работы должны выполняться за счет жильцов, которые при расчете тарифа от таких услуг зачастую отказываются. Вот и складируют снег во дворах и в зоне для зеленых насаждений. Именно эти места определены нормативами, если не организован вывоз. Таким снежным горкам очень рада детвора. И здесь нужно внимание родителей. Это не место для игр. И сигнальные ленты – это не украшение, а предупреждение об опасности. Впрочем, чего мы ожидали? Ведь перед Великим постом, который начался в этот понедельник, сосногорцы проводили Масленицу. Ее чучело сжигали со словами «Прощай, зима, приди весна». Как это было? Давайте вспомним. Большим народным гулянием завершилась в Сосногорске Масленичная неделя. Праздник на площади Дома детского творчества собрал несколько сотен человек. На сцене театрализованное представление, на самой площади развлечения на любой интерес. Дети, например, с удовольствием катались на лошадях, участвовали в спортивных конкурсах, организованных спортотделом администрации. Большим спросом пользовалась и беспроигрышная лотерея. Иные фотографировались возле чучела Масленицы. Для сосногорцев это настоящий семейный праздник. Это просто русский праздник, который идет с древности. Поэтому встреча весны, проводы зимы, все одновременно как бы. Для россиян это исконно русский праздник. Русский народный праздник, традиции, история. Да блины как раз, только они. Концерт, проводы зимы. Впрочем, как раз блины у местных торговцев покупали мало, больше шашлыки. Вероятно, потому что то был последний день перед Великим постом. Различные состязания стали и частью праздничной программы. Так, например, был определен сосногорский богатырь, поднявший гирю более сотни раз. Множество участников собрал и еще один спортивный конкурс перетягивания каната. Подготовили организаторы и несколько творческих конкурсов. Один из них на лучшую частушку собственного сочинения. Мы с тобой соорудили бабу для сожжения. Метров 100 мы налепили, поджигали всем селением. К двум другим творческим конкурсам сосногорцы оказались неподготовленными. Так организаторы планировали определить самые необычные валенки и сани. Желающих не нашлось. Ведущие констатировали, видимо, в 21 веке абсолютно все пересели на автомобили. Спустя 1,5 часа на сцене появилась долгожданная гостья – весна. А значит, зима окончательно потеряла свои права, что подтвердило традиционное завершение праздника – сожжение чучела Масленицы. Теперь к другим, а именно к политическим событиям. На этой неделе депутаты ликвидировали администрацию городского поселения Сосногорск. Что это значит для простых жителей? Фактически ничего. Депутаты города как были, так и остались. Изменится лишь исполнитель их решений. Теперь все это ляжет на плечи районной администрации. Завершилась целая эпопея, которая началась аж в 2014 году, когда началась передача полномочий. Их у городской администрации фактически уже и не было. Зато в штате значилось 10 человек, 6 из которых это технический и обслуживающий персонал.
Итогом очередного заседания Совета городского поселения Сосногорск стало решение о ликвидации администрации города. Процесс оптимизации, который был начат 3 года назад, завершен в последний день зимы 2017-го. При этом представительный орган Совет города продолжит свою работу. Перед важным решением депутаты успели рассмотреть еще 6 вопросов. Пересмотрен размер оплаты труда заместителя председателя Совета, работающего на освобожденной основе. По протесту прокурора народному избраннику снизили размер ежемесячного денежного поощрения к должностному окладу. До этого решения выплата превышала утвержденный в регионе норматив на оплату труда депутатов почти в 2 раза. Прения по этому вопросу длились полчаса. Однако большинством голосов депутаты проголосовали за снижение размера денежного поощрения зампреду городского совета. Затем уже чуть быстрее народные избранники рассмотрели вопросы о предоставлении сведений о доходах депутатов и проверке их достоверности. Несколько имущественных вопросов. Депутаты изменили статус земельного участка около так называемой лесовозки. В дальнейшем это позволит оборудовать там трассу для мотокросса. Вопрос с формулировкой о ликвидации администрации городского поселения народные избранники уже рассматривали, но к единому мнению не пришли. Тогда часть депутатов решила, администрацию города надо сохранить. И вот повторное обсуждение. Напомним, год назад депутаты города внесли в устав поселения очередные изменения, фактически полностью передающие полномочия и финансирование на них в администрацию Сосногорского района. В городской администрации оптимизировали штат. На данный момент в штате администрации городского поселения 10 работников, из которых 6 человек – это технически обслуживающий персонал. Уважаемые депутаты, на предыдущем заседании Совета прозвучал вопрос, кто был инициатором данного мероприятия. Я хочу пояснить, что ликвидация начата не сегодня и не вчера. Момент ликвидации начался в 2014 году. И я готова ответить на вопрос, кто был инициатором. Уважаемые депутаты, приступаем к реализации повестки дня 26-го неочередного заседания Совета городского поселения Сосногорск. Первый вопрос повестки дня – передача осуществления полномочий по вопросам местного значения. Слово для доклада предоставляется заместителю председателя Совета Марчику Виталию Андреевичу. В связи с чем? Вопрос так стоит, да? Хороший вопрос, да. Сегодня, если обратили внимание, очень много сегодня жалоб и обращений граждан, да, по исполнению данных полномочий администрации городского поселения. Самый основной, скажем, момент, да, который сегодня дал возможность разработать этот проект и предложить его вам, это то, что большей частью полномочия они дублируются. Зачастую, как вы знаете, идут в районную администрацию, не наши полномочия, идите туда, да? Это не наши полномочия, иди туда. Инициатор рассмотрения вопроса о ликвидации администрации города спустя год поменял свое мнение и в итоге вместе с 3 коллегами предложил голосовать против сокращения аппарата чиновников. Аргументировали свою позицию депутаты вопросом, кто же будет контролировать осуществление переданных полномочий. На этот вопрос ответил начальник управления по развитию территории администрации главы Коми Виктор Шевцов. Самое важное и главное, что непосредственно представительный орган в лице Совета, он остается. И на сегодняшний день роль, допустим, депутатского корпуса, городского поселения, наоборот, возрастает. Это не с точки зрения контроля за деятельностью районной администрации, но прежде всего они будут представлять также интересы города Сосногорска, соответственно, участвовать в процессе. И, соответственно, любые программы, которые будут рассматриваться на территории района, их роль в защите интересов сосногорцев, она остается. И, соответственно, статус намного их повышается. Почему? Потому что они сегодня являются непосредственно, будут напрямую работать с районом. Более того, подобный опыт концентрации полномочий сегодня уже есть в республике. Для примера, начальник управления по развитию территорий администрации главы Коми приводит сразу несколько муниципалитетов региона. Сегодня происходит определенное реформирование органов местного самоуправления, и в части, прежде всего, не только простого объединения технического, а прежде всего концентрация или концентрирование полномочий, их исполнение качественное и, соответственно, повышение качества жизни наших жителей. В Республике Коми процесс ликвидации или объединения, передачи полномочий осуществляется уже практически с 2011 года. Это и происходило такое объединение, в частности, административного центра, это в городе Печора. Сейчас было проведено организация проведения городского округа в Уктыле, когда объединили 5 сельских поселений в городской округ. В итоге, после вопросов и выступлений, депутаты все же приступили к голосованию. 14 народных избранников высказались за то, чтобы ликвидировать городскую администрацию. Таким образом, решение было принято.
Еще один важный политический момент недели – это отчеты депутатов, членов фракции «Единой России» в законодательных органах различных уровней. Основным вопросом расширенного заседания Политсовета местного отделения «Единой России» стали отчеты о работе с момента избрания. С докладами выступили 4 депутата, члены фракции «Единой России» законодательных органов различного уровня. Депутат Госсовета Дмитрий Калагривый отметил, уже выполнено множество наказов избирателей. Построен семейный парк «Юготлун», возведена лыжная база на территории стадиона «Черемушки», сдан в эксплуатацию новый дом для переселенцев из ветхого и аварийного жилья. Открыт после капитального ремонта Дом культуры «Горизонт». Сейчас в Сосногорске строится бассейн. Коснулся Калагривый и проблем. Одной из них остается мост через реку Аюва в поселке Керки. 2 года назад деньги нашли, мост закупили, но так и не установили. Оказалось, не соответствует техническим требованиям. На сегодняшний день есть альтернативное решение. Сделать отсыпку 8 километров автодороги от станции Кожня до дороги в Сосногорском. Коснулся депутат Госсовета и газификации сельских населенных пунктов. По его словам, Поляна вошла в программу газификации до 2020 года. Проектная документация будет подготовлена уже в этом году. Деревня Пожня газифицирована, но там нет современного высокоскоростного доступа в интернет. Эта проблема, по словам Калагривого, будет исправлена в срок до 2020 года. Из-за недостатка финансирования 2 года назад было приостановлено строительство автодороги Сыктывкар-Нарьян-Бар. Асфальтированный участок заканчивается в поселке Вис. Но если до Малой Перы еще ведет щебенка, то самое плачевное состояние у участка Малая Пера и Райоль. Там дорога грунтовая, и с наступлением распутицы практически невозможно проехать. Дмитрий Калагривый заверил, в рамках концессионного соглашения до 2018 года на этом участке длиной почти 35 километров появится асфальт. Еще одной проблемой остается нотариальное обслуживание жителей сельских населенных пунктов. В прошлом году Госсовет принял решение о заключении соглашения между муниципалитетами и нотариусами Сосногорска. Отметим, что еще осенью прошлого года началась работа по подписанию соглашения об организации выездных приемов. Муниципалитет готов обеспечить транспортом, рабочим местом, компьютерной техникой, организовать оповещение жителей. Однако соглашение нотариусами до сих пор не подписано. Специалисты даже с учетом участия муниципалитета считают такие поездки невыгодными. В случае незаключения соглашения будем вынуждены обратиться в прокуратуру Республики Коми. Свой отчет Дмитрий Калагривый завершил статистическими данными. Уточнил, сколько провел личных приемов и встреч и в каких мероприятиях участвовал. Эстафету принял секретарь Сосногорского местного отделения «Единой России», зампред районного совета Александр Сибецкий. Приоритетом в своей работе он считает исполнение наказов избирателей. На территории района успешно реализуются партийные проекты, организуются встречи и круглые столы с представителями общественных организаций, Госсовета Коми и Госдумы России. На будущее хотелось бы сохранить темпы развития муниципалитета в области физкультуры и спорта, продолжить работу по улучшению развития жилищно-коммунальной отрасли, ремонт, строительство улично-дорожной сети. Необходимо работать над созданием благоприятных условий для предпринимательства и малого бизнеса. Округ депутата Елены Двожик расположен в железнодорожной части Сосногорска, вроде бы и благоустроенный, и газифицированный. Тем не менее, много частных обращений касаются именно вопросов ЖКХ. Проблемой Елена Двожик назвала освещение в железнодорожной части Сосногорска, а также оборудование безопасных пешеходных переходов. Последняя, отчитавшаяся о проделанной работе, стала самой молодой депутат Совета района Кристина Румянцева. Ее основные усилия направлены на молодежную политику, причем не только в собственном округе, но и во всем районе, включая сельские населенные пункты. Сейчас о других событиях недели короткой строкой. В Коми подвели итоги 3-го по счету всеобщего диктанта на коми-языке. Образовательно-просветительская акция проведена практически во всех районах и городах Республики Коми, а также за пределами региона. По подсчетам организаторов, в акции приняло участие более 2000 человек. В этом году к ней присоединился и Сосногорск. Свои силы в коми-орфографии и пунктуации все желающие попробовали в Центре коми-культуры. Строительству тепличного комплекса в Сосногорске дали зеленый свет. Соглашение о совместной реализации Республика Коми заключила с группой компании «Ренова» в рамках деловой встречи на Российском инвестиционном форуме. О возможности строительства такого комплекса глава Коми Сергей Гапликов заявил еще во время своего доклада перед региональным госсоветом. Глава также отметил, что основной драйвер развития сельского хозяйства на территории региона – это проекты по выращиванию овощей на закрытом грунте. Рентабельность и снижение теплоэнергозатрат производства позволят использование мощностей Сосногорской ТЭЦ. Тепличный комплекс планируется возводить в несколько этапов. Первоначально это комплекс на 10 гектаров, который на четверть закроет потребность жителей региона в овощах закрытого грунта. В
Коми распределили субсидии муниципалитетам на разработку генеральных планов. Согласно постановлению регионального правительства, общий объем субсидий на этот год составил около 68 миллионов рублей. Сосногорскому району, в том числе городскому поселению Сосногорск, досталась субсидия в сумме 3 миллиона 952 тысячи рублей. В Сосногорске проходит спартакиада по шахматам и шашкам. Ее участники – работники предприятий, учреждений и организаций Сосногорского района. Соревнования принимает Ледовый дворец «Звездный». По словам организаторов, эта спартакиада – своеобразная подготовка к большому турниру, который пройдет 18 и 19 марта в ГДК «Горизонт». На этой неделе сосногорцы выбрали название будущих соревнований. По народному решению открытый турнир по шахматам и шашкам посвятят памяти Петра Стульникова и Геннадия Бекаревича. В стенах Дома культуры «Горизонт» прошел концерт хора украинской песни «Мрия». Постановка была сделана в форме спектакля. Уловить сюжет было несложно, хотя все выступления и были на чистом украинском. Помогли раскрыть смысл визуальное оформление и танцевальные номера. Среди зрителей были члены комиссии, по решению которой хор «Мрия» подтвердил звание народного коллектива. В тот же день на сцене «Горизонта» подтвердил свое звание народного и еще один сосногорский коллектив – прославленный хор ветеранов. В Коми то и дело подросткам приходит приглашение в так называемые группы смерти. Сосногорский район, один из первых в республике, стал информировать родителей об опасности, которая таится в социальных сетях. Во всех школах прошли родительские собрания на эту тему, а 9 марта пройдет общерайонное родительское собрание. В СМИ выходят материалы и интервью. А на этой неделе в целом по региону опасным группам объявили глобальную войну. Акция «Я выбираю жизнь» направлена на профилактику суицида несовершеннолетних. Ее информационной платформой стала группа «Все в том же ВКонтакте». А что ищут подростки в запрещенных сообществах и как от этого уберечься? Мнение специалистов в нашем следующем материале. Пропаганда суицида в русскоязычном интернете – настоящий бич последнего времени. Основной разносчик этой заразы – социальные сети. Именно в них большую часть времени и проводит подрастающее поколение. С появлением так называемых групп смерти показатель смертности от самоубийства среди подростков в России увеличился. И от этой напасти никто не застрахован. В группе риска может оказаться любая семья, где есть подростки. А подростки это кто такие? Это и не взрослые, и не дети. Это промежуточный этап. То есть не сформировавшаяся психика, неустойчивая. Тем более в данный возрастной период подвержены различным влияниям извне. Поэтому если у ребенка какое-то внутреннее неблагополучие, с которым он не может поделиться со своим родителем, он ищет помощи на стороне. Как и всегда, самая действенная мера – это профилактика. Беды можно избежать, уверены психологи, если не пускать жизнь ребенка на самотек. Родители должны общаться со своими детьми и уделять им как можно больше внимания. Для того, чтобы понять, чем занят их ребенок, нужно интересоваться страничками в социальных сетях. Также нужно разговаривать с ребенком. Также я рекомендую родителям посмотреть тетрадки своего ребенка, дневник. То есть дети бывают на уроках, рисуют вот именно данные рисунки, то есть синих китов, либо какие-то другие, знаки смерти, так скажем. Родители должны быть в курсе того, что происходит с их детьми, уверены и педагоги. В первую очередь в семье должно быть доверие. Нельзя допускать и того, чтобы ребенку нечего было делать. Ребенок должен быть занят максимально. Если ребенок занят максимально учебой, внеурочной деятельностью, здоровым образом жизни, понятно, что нет времени, чтобы думать о каких-то нехороших вещах, и поэтому ребенку интересно и учиться, интересно общаться, интересно участвовать в мероприятиях. И с родителями самое главное, это, еще раз говорю, доверительные отношения, и родители должны чаще беседовать. Уберечь ребенка от подобных групп можно и путем блокировки доступа. Сделать это можно при помощи специализированных программ, либо в настройках интернет-браузера. Также в большинстве антивирусных программ присутствуют функции «Родительский контроль». Он включает в себя комплекс мер, которые предотвращают доступ ребенка к нежелательным сайтам, к информации, к сайтам и контроля за ребенком. То есть вы можете настроить родительский контроль так, что вы будете получать информацию о действиях вашего ребенка как в сети, в социальных сетях, так и на нежелательные сайты, если он поступает. Но и это не панацея. Родителям стоит помнить, запретный плод сладок, и жесткий контроль может вызвать лишь негативную реакцию. Психологи все же настаивают, что взаимное доверие лучше, нежели слежка за ребенком.
Такой была уходящая семидневка в Сосногорске. Удачной вам недели. Всего доброго.